Доброе утро! В эфире телеканалов «Якутия-24» и НВК «Саха. Утро Якутии». В студии сегодня для вас работает Мадина Халикова. Я и мои коллеги готовы сегодня поделиться с вами самыми интересными и радостными событиями, которые произошли в течение этой недели. А также мы подготовили для вас наши постоянные рубрики. К нам придут интересные гости. И внимательно смотрите нашу программу. Мы подготовили интересный конкурс с хорошими призами. Поэтому следите за эфиром, не пропустите. Я напоминаю, что работаем мы в прямом эфире. И у нас работает номер WhatsApp. 8 914 273 44 88. По этому номеру вы можете отправить свои сообщения, поздравления или просто пожелать доброе утро и передать приветы своим родным и близким. А также мы есть в социальных сетях. Подписывайтесь на наш Инстаграм, «Утро Якутии» вбиваете в приложение и сразу же нас находите. Мы ждем ваших подписок, комментариев и сообщений. Ну а если вы по каким-то причинам пропустили наши предыдущие выпуски, вы можете зайти на наш YouTube-канал, вбиваете «Утро Якутии» в поиске и находите все выпуски. Будет интересно. Не пропустите, смотрите, мы ждем ваших сообщений. Ну а сейчас пришло время познакомить вас с погодой, которая сегодня за окном. В центральных районах -8, -1. В Заречной группе -4, -1. В южных районах температура воздуха опустилась ниже 4-3 градусов по Цельсию. В Вилюйской группе -2,0, в Нижнеленских также -2,0. В западных -4,0. В Калмык-Дигирской группе Улусов холодно, -16, -5. В Янских от -2 до -1 градуса. На северо-западе столбик термометра опустился ниже 3,1 градуса. В Якутске температура воздуха на 6 утра составила -1 градус по Цельсию. Атмосферное давление 756 миллиметров ртутного столба. Ветер южный и юго-восточный 1 метр в секунду. Сегодня днем преимущественно без осадков. Ветер западный 4,9 метров в секунду. Температура днем +2, +4. Несмотря на то, что сейчас днем еще стоит плюсовая температура, одевайтесь теплее. Ну а хочу вам сказать, что пришло время наших новостей. Передаю слово в информационную службу. Якутия, доброе утро. Вашему вниманию блок новостей. Председатель Совета Федерации Валентина Матвиенко заявила, что правительство страны разрабатывает постановление, которое установит общие требования к оплате труда педагогических работников государственных и муниципальных образовательных организаций. Матвиенко рассказала, что в прошлом году Совфед направил обращение к правительству с рекомендацией ввести единую систему оплаты труда педагогов дошкольных и школьных образовательных организаций. Она пообещала, что в рамках пилотного проекта зарплату учителям изменят в 6 регионах России. Сенатор отметила, что низкий оклад педагогов в значительном числе российских регионов негативно отражается на престиже профессии, практическом обеспечении качества и доступности образования. Российские банки начали массово повышать доходность по вкладам для населения и сберегательным счетам вслед за ростом ключевой ставки Центробанка. Максимальная ставка по рублевым депозитам в некоторых кредитных организациях может превышать 7% при соблюдении ряда условий. При этом глава Центробанка России Эльвира Набиуллина назвала маловероятным снижение ключевой ставки раньше, чем люди будут довольны доходностью вкладов, и заявила, что банковские ставки по депозитам только начали расти. Россияне подали более 3300 заявлений на получение бесплатного гектара в арктической зоне. Первые 56 участников уже получили участки. Об этом сообщили в пресс-службе Корпорации развития Дальнего Востока и Арктики, отметив, что наибольший спрос наблюдается в Мурманской области, где принято более 1800 заявлений. Чаще всего участки берут для строительства жилья и обустройства подсобного хозяйства, занятия сельским хозяйством, реализации туристических проектов и предпринимательских инициатив. Программа, по которой можно бесплатно получить гектар земли в Арктике, действует с 1 августа текущего года.
Россия накануне возобновила регулярное авиасообщение еще с 5 странами в 4 частях света. Среди этих стран Дания в Европе, Перу в Южной Америке, Новая Зеландия в Полинезии, Джибути и ЮАР в Африке. Для туристов, правда, эти новости не будут иметь большого значения. Прямого авиасообщения со всеми этими странами, кроме Дании, у России никогда не было. Как говорят эксперты, прямые рейсы авиакомпаний вряд ли поставят и сейчас, поскольку экономически такие полеты невыгодны из-за недостаточной загрузки. А Международная ассоциация воздушного транспорта подсчитала убытки крупнейших авиакомпаний, понесенные ими вследствие пандемии. Согласно данным ассоциации, финансовые потери мировых авиаперевозчиков с 2020 по 2022 годы могут превысить 200 миллиардов долларов. При этом в ассоциации считают, что самый глубокий кризис отрасль уже пережила. В ассоциации также уверены, что в следующем году внутренние грузовые авиаперевозки приблизятся к докризисному уровню. Благодарим Сергея за актуальные новости. Ну а я хочу сказать, что, конечно же, самое главное утром – это хорошенько взбодриться. И я жду ваших сообщений, что помогает взбодриться вам. Наверное, это зарядка. Движение, ведь это жизнь, и активный образ жизни помогает нам собраться и чувствовать себя бодрыми и веселыми в течение всего дня. Вот чтобы зарядиться позитивной энергией, давайте посмотрим зарядку с нашим фитнес-тренером. Она уже готова показать вам хорошее упражнение. Доброе утро. Меня зовут Ольга Каюмова. Я персональный тренер атлетического клуба «Спарта». Я проведу для вас утреннюю зарядку. Упражнение начинаем с верхней части тела. Ноги по ширине таза, спина прямая. Начинаем движение шеи. Начинаем влево поворачивать, вправо. Все движения выполняются спокойно, четко. Следующие наклоны вперед, назад. То, что начинается с шеи, нужно выполнять спокойно, без резких движений. Все повторения выполняются по 20-30 раз. Следующее – плечи. Нужно в полной амплитуде спокойно вращать. Все упражнения похожи на суставную разминку. Данные движения можно выполнять и перед тренировкой, не только как зарядку. Дальше. Грудной отдел. Спина также прямая. И сворачиваем в сторону, в левую сторону. Далее наклоны в стороны. Туловище не двигаем. И дыхание спокойное. Далее ноги также по ширине таза и наклоны вперед. Таз отводим назад, при этом наклоняемся вперед. Вес тела на пятках. Данное упражнение выполнять 3 подхода по 15 раз. На этом наша зарядка закончилась. Хорошего дня! Я всегда прислушиваюсь к советам Ольги Акаюмовой, и они помогают действительно поддерживать себя в хорошей физической форме. Ну а вообще,
Вы знаете, что сегодня отмечают День страховщика? Страховой или не страховой случай? Мы слышим эти фразы практически каждый день, но никогда не придаем значения. Вообще, откуда взялась эта профессия? И страховка так прочно вошла в нашу жизнь, что, наверное, мы уже и совершенно не вникаем в историю происхождения этой профессии. Оказывается, 6 октября 1921 года начал свою деятельность Госстрах РСФСР. И с этого дня было принято считать день основания этой профессии и дату основания страховой деятельности в России. А какие еще события произошли в этот день, посмотрим в нашей постоянной рубрике. На календаре 6 октября, и в этот день празднуют Всемирный день охраны мест обитания, День российского страховщика, День поминовения в Туркменистане. По народному календарю в этот день отмечали память девы Раисы Ираиды Александрийской. На Руси существовал интересный обычай для этого дня. Люди, у которых были проблемы с деньгами, гадали о своей судьбе по воде. В то же время это считалось делом бесполезным, и пересчитывать свои беды было вовсе запрещено. Говорили, сколько насчитаешь, столько и накликаешь. Приметы. С Ираиды начиналась настоящая холодная осень. Хозяйки готовили блюда на левушке. Также старались привлечь удачу. Чтобы быть с прибылью, в кошелек клали монету с изъяном. В этот день Наполеон даровал новую конституцию Голландии. В Париже открыто кабаре «Мулен Руж». В Нью-Йорке прошла премьера первого звукового фильма «Певец джаза». Войска 3-й ударной армии Калининградского фронта освободили город Невель. Футболисты киевского «Динамо» стали обладателями Суперкубка Европы. Начало работу приложение Instagram. Родились в этот день Луи Филипп I, король Франции; Михаил Бабушкин, советский полярный летчик, герой Советского Союза; Джанет Гейнор, американская актриса, первая обладательница премии «Оскар». Сергей Соболев, русский, советский математик, кибернетик, герой социалистического труда. Борис Михайлов, советский хоккеист, двукратный олимпийский чемпион, заслуженный мастер спорта и заслуженный тренер России. Екатерина Градова, советская актриса театра, кино и телевидения. Дмитрий Губерниев, российский телеведущий, спортивный комментатор, лауреат премии ТЭФИ. Именины празднуют Андрей, Иван, Иннокентий, Ираида, Петр, Раиса, Николай. Знал бы, где упадешь, так подстелил бы себе соломку. Так гласит народная мудрость. Всего на свете не предусмотришь, и предсказать, наверное, невозможно. Никаких событий, которые может с нами произойти, но защитить себя можно. В случае болезни или получения травм, это сделать вполне реально, можно оформить страховку. А также, конечно, нам всегда выдают полис обязательного медицинского страхования. И сегодня вообще о страховке и об этом дне мы поговорим с заместителем генерального директора АО «Сахамедстрах» Василием Николаевичем Ядриевым и извините меня, пожалуйста, и сотрудником консультативно-информационного центра Сахамедстраха Евгенией Тихоновной Львовой. Доброе утро вам. С праздником профессиональным. Спасибо. Спасибо. Расскажите, каков срок действия полиса обязательного медицинского страхования? Это вот тема, которая волнует, наверное, и молодых людей, и родителей, и уже старшее поколение. Ну, я маленько расскажу о нашей компании, чуть-чуть, да. Мы работаем на ниве ОМС уже вот 26-й год. Мы получили лицензию ОМС 14 сентября 1995 года, и с тех пор, значит, работаем вот ОМС в нашей республике. За это время мы открыли офисы во всех, значит, улусах, районах, во всех крупных городах, и также за пределами республики, в городе Магадан и Магаданской области. И за это время мы застраховали почти 85% населения. Это в абсолютных цифрах, это 910 тысяч человек. Это очень много. Да, в принципе, вот 85% все населения застраховано в компании «Сахамедстрах». И, ну, приоритетными направления в нашей работе, это, конечно, защита прав застрахованных, это контроль качества и экспертиза медицинских услуг, которые оказываются нашими больницами. Ну и, конечно же, по территориальной программе это финансирование ЛПУ. Насчет полиса, вот полис у нас единого российского образца, печатается только в городе Москве. И со всех регионов туда, значит, заявки, в том числе, значит, с Якутии. Человек приходит и делает заявление,
И мы в течение месяца, нам дается месяц, чтобы мы это как бы доставили полис с Москвы до Якутска. Ну, допустим, да, или там до Депутатского, или до того же Черского. И в течение этого месяца гражданин получает временное свидетельство. Он имеет такую же юридическую силу, как и полис, и поэтому человек без напряга уже ходит в ЛПУ, уже получает, значит, услуги по ОМС. Люди переживают, и нам даже об этом писали, что если полис был получен в Якутии, допустим, то им невозможно воспользоваться в других регионах. Это Нет, так? Или нет, абсолютно не так. Во-первых, полис, он бессрочный, дается как бы на всю жизнь. Номер там имеется. И я, как сказал, на единый полис по всей России, и он и действует везде. Хоть в Москве, Санкт-Петербурге, Калининграде, везде на По всей России. По всей России. Так что здесь проблем не должно быть. И он такой единого образца, прямо так всероссийский полис, поэтому даже там человек даже может не узнать, ну даже доктор, в какой компании, допустим, человек застрахован там. Или в местной, или, допустим, в центральной компании. Расскажите, как можно узнать номер полиса? Может, Номер вы- полиса можно узнать по интернету, сайт Саха-Медстрах надо открыть, там номер вашего полиса, или сайт территориального фонда, там, значит, поиск вашего полиса. Так вы же там, значит, окошко открываете и находите свое имя и номер полиса. Лучше, наверное, себе вбить в госуслуги в приложение этот номер, чтобы всегда он был с собой в телефоне. Да. Лучше так. И, в принципе, даже полис можно с собой не носить, и чтобы номер был. И по нему, значит, уже больница нам отправляет реестр с этими номерами, и мы оказываем уже услуги, там и финансирование, экспертиза и так далее. По смене фамилии, вот как, если девушка вышла замуж, и нужно ли менять полис при смене Да, фамилии? конечно, нужно. И как это Обязательно, сделать? потому что полис – это юридический документ, медицинский документ, финансовый документ, поэтому обязательно вот запись в паспорте должна совпадать с записью в полисе. Поэтому обязательно приходите к нам и по той же, значит, схеме, значит, заявление, и в течение месяца временное свидетельство пользуйтесь, так же, как полисом. И через месяц приходит, мы вам сообщаем, значит, или звоним, или по СМС, и человек получает уже настоящий полис и пользуется им уже. Чем отличаются услуги полиса ОМС от ДМС? Мы часто слышим эти две аббревиатуры. В чем разница? Ну, самое такое коренное, что ОМС – это обязательное медицинское страхование, да? Это то, что нам дает То, государство. что государство, да. Вот мы платим налоги, допустим, все эти налоги формируется фонд ОМС, по которым вот наши все эти вот услуги, значит, медицинские все осмотры, значит, все анализы, вот поэтому все оплачивается. А ДМС – это, конечно, добровольное медстрахование, то есть гражданин или сам платит, или платит организация, допустим. А вот за счет этих финансов тоже проходят все эти процедуры лечебные. И потом оплачивается вот с этого фонда ДМС. Вы упоминали, что у вас есть система контроля качества. И часто ли приходится сталкиваться с жалобами людей? Как часто они жалуются на те или иные услуги? Ну да, к сожалению, жалобы все равно есть, они имеются. У нас целый отдел работает по жалобам, по письмам граждан. И мы, конечно, работаем с ЛПУ, с руководством ЛПУ. И само ЛПУ, конечно, всегда пытается работать так, чтобы жалоб было меньше. Какие профилактические мероприятия в республике проводятся медицинские? Так, по указу главы Республики Саха-Якутия Айсена Сергеевича Николаева от 30 сентября 2021 года номером 2070 в муниципальных районах и городских округах до 1 ноября 2021 года приостановлены профилактические мероприятия, диспансеризация определенных групп взрослого населения и углубленная диспансеризация постковидных больных до 1 ноября с учетом эпидемиологической ситуации. Скажите, сейчас самая актуальная тема, да, как вызвать на дом врача с признаками ОРВИ. Так, неотложная медицинская помощь оказывается у нас по территориальной принадлежности, по фактическому месту проживания. Но если человек прикреплен к частной медицинской организации, которая работает в системе ОМС, таких как Медлайн, Аврора, клиника здоровья Кристалл,
он вызывает врача со своей прикрепленной поликлиники. Также и в ведомственных организациях, таких как ДВОМС, ЯН, ЦКМП, медсанчасть МВД и медклиника СУФУ. И вызвать врача можно, позвонив по номеру регистратуры, колл-центры, горячей линии медицинских организаций, также через приложение «Медсеть». Последние дни изменился номер колл-центра ЕГБ номер 3, набираете 122 и добавочный номер 1. Спасибо большое, это важная сейчас особенная информация. Скажите, понятно, полис ОМС действует теперь всю жизнь. Когда его нужно получать? Когда нужно идти, страховать и получать этот полис, когда новорожденный ребенок, допустим, есть? Ага. Значит, когда человек родился, допустим, да, родители берут же свидетельство о рождении, да, вот как взяли свидетельство о рождении, уже приходят к нам, и законный представитель, или мама и папа, его паспорт, и СНИЛС, если есть. И на фоне, за счет этого мы уже также через Москву заказываем этот полис, а в течение месяца также даем время свидетельства этому ребенку. Уже с именем, уже с отчеством и с возрастом Спасибо этого вам. ребенка. Спасибо за такую важную и подробную информацию. Я еще раз поздравляю вас с профессиональным праздником. Да, и вы поздравьте, пожалуйста, своих коллег. Уважаемые дорогие коллеги, я хочу поздравить вас с наступающим днем страховщика, пожелать доброго здоровья, счастья, успехов. Ну и чтобы застрахованные, как и по ОМС, как и по другим видам страхования, были довольны нашей работой. Вы, может, хотите обратиться к коллегам? Я также поздравляю с Днем страховщика наступающим и желаю процветания, здоровья и благополучия. Спасибо вам большое, что пришли сегодня в нашу студию. И с добрым вам утром. И будьте здоровы, это самое главное. Здоровья нам и вам, и нашим зрителям. Спасибо. Итак, по данным Всемирной организации здравоохранения, на сегодняшний день в мире около полумиллиарда человек болеют, живут с диагнозом сахарный диабет 2 типа. Болезнь эта хоть и серьезная, но при своевременном обращении с ней можно жить и облегчить свое состояние. И не доводить себя до критики. Как распознать первые признаки диабета, расскажет наш доктор. Доброе утро! Сахарный диабет 2 типа является хроническим неинфекционным заболеванием, смертельную скорость распространения которого не удается замедлить. С каждым годом число больных диабетом в мире увеличивается на 17-19 миллионов человек. Причем более 90% пациенты с сахарным диабетом 2 типа. При этом по оценке Всемирной организации здравоохранения около половины страдающих диабетом, то есть каждый второй, не знает о своем заболевании. Учитывая постепенное развитие заболевания, зачастую без каких-либо клинических проявлений в дебюте, очень важно знать факторы высокого риска развития сахарного диабета 2 типа. К основным из них которых относятся возраст больше 45 лет, избыточная масса тела и ожирение, привычно низкая физическая активность, нарушенная гликемия натощак и нарушенная толерантность к глюкозе, гестационный сахарный диабет или рождение крупного ребенка в анамнезе у женщины. Отягощенный семейный анамнез по сахарному диабету – это родители, братья, сестры с сахарным диабетом 2 типа. Постоянная жажда и сухость во рту, частое мочеиспускание, увеличение количества мочи за сутки, повышенная утомляемость, слабость, потеря веса, иногда повышенный аппетит, ухудшение зрения, воспалительные процессы, расчесы на коже, плохо заживающие раны и ссадины. Определение концентрации глюкозы в крови – основной скрининговый метод диагностики сахарного диабета. Все лица старше 45 лет должны определить уровень сахара натощак не реже, чем 1 раз в 3 года. При высоких значениях уровня сахара на 2 этапе диспансеризации проводится определение уровня гликированного гемоглобина. И на основании полученных результатов ставится диагноз и назначается своевременное лечение. Диагностику и диспансерное наблюдение за пациентами с сахарным диабетом
диабетом и преддиабетом осуществляет врач-терапевт по месту жительства. Для подбора и коррекции сахароснижающей терапии обратитесь к эндокринологу. Постоянно проходите профилактические медицинские осмотры и будьте здоровы! Пользуйтесь рекомендациями специалистов и не запускайте свое здоровье, ведь оно самое важное и ценное в жизни. А вот мы переходим дальше к нашим темам, и они встают раньше нас для того, чтобы сделать город чище. Настоящие бойцы за чистый город. Чтобы мы, когда с вами шли на работу, видели прибранные улицы, чистые тротуары, бордюры и дороги, чтобы никакая листва нам не попадалась. Сегодня наш сюжет о дворниках Якутска. В чем особенность этой работы? Чем, кроме очистки общественных пространств, занимаются коммунальные службы? И давайте сейчас посмотрим. Раннее утро, город только просыпается, но целый полк дворников уже готовится к трудовому дню. Пока вы неспешно завтракаете, эти люди в полном обмундировании приступают к своей работе. Прибрать следы вчерашнего веселья в сквере или вымести опавшие с деревьев листья. Протереть лавочки, на которых уже днем будут сидеть парочки или студент, освободившийся после учебы в ожидании автобуса. Выходя на улицу, мы даже не задумываемся, какой фронт работ уже пройден дворниками. Предоставлены все инструменты. Спецодежда выдается, зимняя тоже спецодежда, вот скоро они получат. Раньше были субподряды, а сейчас они перевелись на муниципальных работников. Для города это, несомненно, намного лучше. Но они отвечают за разную работу, они могут уведомления, там, демонтаж, что-то прикрутить, сделать, отремонтировать. На детских площадках в основном это бывает. В Якутске дворники – муниципальные работники с трудовой книжкой, полным соцпакетом и вполне достойной зарплатой. Раньше округам приходилось нанимать людей на субподряд. И как пройдет уборка города, становилась настоящей лотереей. Перемены позитивно повлияли на обеспеченность сотрудников. Но, несмотря на это, молодые, по словам самих дворников, в эту профессию идут неохотно. Молодые это люди не работают, стесняются, наверное. Ну, так, все. Надо же работать сейчас. Такое время без работы же как проживешь. Сейчас работы прибавилось, конечно. Убираем, ну, так называемые бесхозные места, вот, ну, это возле гаражей. Вот. И в основном детские площадки, вокруг них вот, убираем. Допустим, из дома выходят с мусорным пакетом до санточки, так называемой, далеко идти, а вот они рядом стоящую урну вот так туда пихают, кидают. Бывает, из окон выбрасывают очень много. Вот. Автостоянки вот так, которые машины не ставят. Вместе с мусором выходят, мусор там оставляют и сам уезжают. Вот эти места вот очень грязные бывают, мы постоянно убираем вот такие места. Вот. Иван Ким в профессии уже 10 лет и никакой работы не сторонится. Если бы Иван Николаевич жил во времена Российской империи, то с 1866 года был бы вспомогательным служащим полиции. Коммунальные службы тогда следили за жильцами, за дворовыми территориями и порой даже помогали в силовых операциях. Тогда без внимания дворников не оставался ни один прибывающий в дом человек. Времена изменились, но своих дворников старожилы знают в лицо. А вот с молодежью сложнее. Иван Ким за десятилетия повидал многое. Рассказывает, что сейчас большое количество мусора – это маски и одноразовые салфетки. Иногда во время работы попадаются и неожиданные находки. Даже неудобно сказать, даже от нижнего белья, там всего этого, чего там только не было, вот, убирали. Вот. Ну, такие места, да. Вот. Но это скорее исключение, чем правило. Каждое утро на закрепленную территорию выходят по 6 дворников. Сегодня прибирали сквер Ивана Крафта. Я специально до эфира приехала в сквер, чтобы повстречаться с бригадой. Ранним утром застала работников за делом. Я, пока есть время до эфира, решила тоже приобщиться и сделать город немного чище. И в этом мне поможет Владимир Петрович. Владимир Петрович, что мне нужно сделать? И дайте мне уже инструмент. Хорошо. Я вам показываю это, Мастер-класс. Мастер-класс, как надо делать. Собираете кучку. Не торопясь, не торопясь. Делать город чистым не стыдно. И мы должны каждый раз благодарить людей, которые утром рано встают
чтобы сделать наш город немного чище, привести его в порядок, чтобы утром мы встали и прошли уже по чистым улицам. Добиться красоты города можно даже не беря метлу в руки. Ведь так просто донести мусор до урны, не выбрасывать отходы из окон и после бурного веселья не оставлять после себя помойку. Мадина Халикова, Павел Пахомов, Якутск. С добрым утром! Мы продолжаем наш эфир в эфире «Утро Якутии» на телеканалах «Якутия-24» и НВК «Саха». Я сейчас, так как не смогли мы вчера прочитать наши сообщения, которые приходили нам поздравления, так как был сбой в социальных сетях, и вы все об этом знаете, хочу прочитать вам сейчас. Доброе утро! Поздравляем учителя, сестренку Августину Васильевну, невестку Анну Казакову, племянниц Радмилу Платонову, Надежду Илларионовну, работающие в Сахскалакской средней школе с профессиональным праздником Днем Учителя. Желаем успехов в работе, семейного благополучия, оптимизма, удачи. Казаковы из Якутска. Вот такие теплые поздравления приходят. Но и я, конечно, тоже не могу сегодня остаться в стороне, потому что в моей семье тоже праздник. Моему дорогому человеку, у моего дорогого человека сегодня юбилей, 55 лет. Это Цветкова Галина Ермиловна. Я ее иногда называю даже моей второй мамой. Галя, я тебя очень люблю. С днем рождения тебя, будь счастлива и здорова. Сегодня такой вот замечательный день, много событий. Ну и мы, как я анонсировала в самом начале нашего выпуска, проведем сегодня для вас конкурс. Внимательно слушайте условия. Сегодня в Государственном цирке Республики пройдет концерт памяти выдающегося музыканта, руководителя оркестра Государственного цирка Андриана Егорова. И мы хотим разыграть сегодня билеты среди наших зрителей на 2 персоны на этот концерт. Билет получит первый человек, кто правильно ответит нам на 3 вопроса. Номер WhatsApp 8 914 273 44 88. Я жду от вас ответы на этот номер. Итак, первый вопрос. В каком году Андриан Николаевич Егоров поступил на работу в Государственный цирк? Второй вопрос. С 2006 года Андриан Егоров являлся бессменным организатором Всероссийского джазового фестиваля в Якутске. Как назывался этот фестиваль? Это был второй вопрос. И третий. В марте 2021 года в нашем эфире, в эфире нашей программы «Утро Якутии» прозвучала песня, посвященная памяти Андриана Егорова. И какая группа ее исполнила? Вспоминайте, в понедельник в эфире к нам приходил Егор Ефимов, и он называл группу, которая исполняла эту песню. Ждем ваши ответы, а сейчас я передаю слова в информационную службу. Сергей. Доброе утро, Якутия. Далее небольшой блок новостей. Минпромторг России пока не видит необходимости в производстве иностранных вакцин от коронавируса для использования на российской территории. Об этом заявил журналистам глава министерства Денис Мантуров. Пока такой потребности нет, у нас собственных вакцин достаточно, сказал он, отвечая на вопрос о выпуске в России зарубежных вакцин для внутреннего потребления. В середине сентября стало известно, что одна российская фармацевтическая компания начала производство для экспорта вакцин от коронавируса AstraZeneca. Сейчас в России производят вакцины «Спутник Ви», «Спутник Лайт», «Ковивак» и «Эпивак Корона». Оргкомитет зимних Олимпийских игр в Пекине допустит к участию в соревнованиях спортсменов, привитых российскими вакцинами. Все вакцины, признанные Всемирной организацией здравоохранения, соответствующими международными организациями, а также официально одобренные странами или регионами, будут приняты. Так что российские вакцины допустимы, заявили в Оргкомитете. Олимпийские игры пройдут с 4 по 20 февраля следующего года без иностранных болельщиков. Билеты будут продавать исключительно зрителям, проживающим на материковой части Китая.
Министерство финансов России предложило варианты изменения налоговой системы до 2024 года. Ведомство рассчитывает ввести акциз на газированную воду, изменить НДФЛ для иностранцев и расширить налоговые льготы на вклады. Минфин задумал ввести акциз на калорийные безалкогольные газированные напитки не только для получения дополнительных доходов в бюджет, но и также ради снижения их потребления, поскольку они вредны из-за большого содержания сахара. В июне с подобной инициативой выступал Минздрав. Также Минфин озвучил идею уравнять НДФЛ для резидентов и нерезидентов России. Пассажирооборот на внутренних рейсах в России, по данным Международной ассоциации воздушного транспорта, в августе вырос сразу на 32% по сравнению с августом прошлого года. С такими показателями Россия вышла в лидеры. В начале сентября министр транспорта Виталий Савельев отмечал, что российские авиакомпании в текущем году перевезут 100 миллионов человек, и авиаперевозки внутри страны вырастут на 17%. Базовая причина роста внутренних перевозок в России – размеры страны и наличие территорий, где просто нет альтернативы воздушному транспорту. Развитие малой авиации нуждается в поддержке. Об этом говорили на пресс-клубе парламента Якутии. Это не первый раз, когда народные депутаты поднимают этот актуальный для региона вопрос. Благодаря их совместной работе вместе с представителями бизнеса и регионального Минтранса разработан вопрос доставки грузов с помощью малой авиации в труднодоступные населенные пункты республики. А со следующего года, если региональные власти совместно с федеральным центром проработают данный вопрос еще более детально, то малая авиация будет занята в перевозке пассажиров. У нас создана рабочая группа при Государственном собрании ЛТМ по развитию малой авиации в целом. В августе месяце она была создана, и я назначен ее руководителем данной группы. Мы готовим предложение в государственный бюджет республики. Какую сумму туда вносить? Вносить не только на аэродромы, на закуп новых видов техники, наземное оборудование, которое должно быть. Либо это должно быть просто, как говорит предприниматель, не мешать. Мы и так сами развиваемся. Но тем не менее, значит, без поддержки государства, без поддержки республики малой авиации сегодня не быть. Потому что большие расстояния, и мы должны создать, наверное, сеть, целую сеть, опорную сеть, которая сегодня уже создается на базе полярных авиалиний, на базе аэропортов Севера, на базе муниципальных аэропортовских взлетно-посадочных полос. Это пока вся информация. Удачного дня! Мне очень нравится ваша активность, потому что сейчас наш WhatsApp, конечно, разрывается сообщениями, но нас просят повторить вопросы, поэтому я повторяю. Первый вопрос. В каком году Андриан Егоров поступил на работу в государственный цирк? Второй вопрос. С 2006 года Андриан Егоров являлся бессменным организатором Всероссийского джазового фестиваля в Якутске. Как назывался этот фестиваль? И третий вопрос. В 2021 году, в марте, в нашем эфире, в эфире «Утро Якутии», прозвучала песня памяти Андриана Егорова. Как называлась группа, которая исполнила эту песню? В понедельник в нашем эфире был гость Егор Ефимов, который рассказал о том, какая группа выступала, и напомнил это всем гостям. Поэтому ждем ваших ответов. Ну а мы продолжаем. 1,5 года продолжается дружба Юлии Киселевой из Санкт-Петербурга и чайки по имени Чайковский. За этой дружбой наблюдают в ТикТок более 7 тысяч подписчиков у девушки. По словам Юлии, доверие дикой птицы заслужить было непросто. Юлия рассказала, что смогла полюбиться Чайковскому не только потому, что подкармливала его рыбой, но и потому, что не пыталась погладить пернатого посетителя, чем могла бы его спугнуть. Теперь птица часто прилетает в гости к Юлии. В 6 утра Чайковский прилетал, кушал и целый день проводил со своей подругой. Целый день сидел на балконе или на окне и на кухне. При этом дружба человека и чайки могла завершиться, когда женщине пришлось переехать. По словам Юлии, ей чудом удалось найти квартиру неподалеку от места обитания Чайковского. Затем она каждый вечер после работы ходила к дому, где жила ранее. Теперь Чайковский снова прилетает к Юле, она кормит его рыбой и играет ему на синтезаторе произведение композитора, имя которого носит «Чайка».
Чайковский. В День учителя не совсем обычный преподаватель появился в Светлинском филиале Мирнинского регионального технического колледжа. Лекции по программированию, электронике и мехатронике там будет читать робот. В том числе лекции он будет читать на якутском языке. Сейчас специалисты продолжают настраивать робот, пока он работает только на русском, но уже вскоре начнет говорить и на якутском языке. Давайте посмотрим сюжет наших коллег из Мирного. На прошлой неделе сразу мы разговаривали со специалистами Акалдроса и определили уже, какие мы будем разрабатывать вместе с поставщиками данной внештатной ситуации. Это затопление, это обрыв, это пожар, это взрыв взрывчатых веществ. Об опасных ситуациях на производстве студенты Светлинского филиала МРТК раньше только слышали, теперь могут их видеть. В помощь очки виртуальной реальности. Надел их и будто оказался в чрезвычайной ситуации. Так легче понять, как себя вести. Первыми новое оборудование пробуют гости колледжа. Усвоение материала гораздо выше, когда человек работает непосредственно с имитационным оборудованием, может на себе это прочувствовать, сделать какие-то действия, и повышается качество запоминания. Высокотехнологичное оборудование заняло 4 мастерских. Их открыли в Светлинском колледже на базе МРТК. Здесь, как на экскурсии инноваций, в первом зале имитация 5 рабочих мест. Все связаны с подземным слесарством. Очень долго ждали оборудования, доготовились к нему, не собирали до этого такие схемы, было очень интересно. В нашем случае это запуск двигателя через основное напряжение сети в пускатель магнитный, который дает нам с 220 вольт 380. Также он может давать 660 вольт. Мы его запускаем через такое вот устройство. Это называется устройство плавного пуска. Во второй мастерской электросчетчики. На вот этих стендах уже они монтируют сами счетчики, саму электроустановку, как это происходит на каких-то либо предприятиях, уменьшенная модель, чтобы человек понимал, когда ему дают руки отвертку, чтобы он смог это все повесить, закрепить и сделать. Раньше студенты практиковались по 10 направлениям, теперь появились еще 4 мастерские. Профессиональное оборудование стоимостью более 44 миллионов закупили в рамках национального проекта образования. 9,5 миллионов оплатили партнеры. В кабинете промышленной робототехники есть вот такой промо-робот. Сейчас он нас встречает танцами, музыкой. Но помимо танцев он умеет разговаривать, он может читать лекции, он знает несколько языков. В нем запрограммировано очень много важной полезной информации. Студенты сюда могут приходить, разговаривать с ним и получать полезную информацию. Лаборатория промышленной робототехники сделана по стандартам WorldSkills. На месте можно сдавать демо-экзамены. Роботы-манипуляторы научат дуговой, токарно-точечной сварке, работе со станками. Сегодня мы открыли мастерские, связанные с добычей нефти, коих нет у нас в республике. Это еще один большой шаг. Все, что здесь запланировано в рамках национальных проектов и нацпроекта образования, реализовано в полном объеме. И здесь, конечно, есть огромная поддержка со стороны промышленных компаний, компании «Алроса», «Роснефть» и наших партнеров в администрации Мирнинского района. Если мы работаем так, вместе, дружно, то все получается. Мутона. Производство Пятигорск. Обменяйте старую шубу на новую с доплатой. С добрым утром! Ровно 11 лет назад в этот день произошло поистине историческое событие. В этот день основано приложение Instagram. И оно начало свою работу ровно 11 лет назад. И, может быть, вы сейчас залезете в свои приложения, откроете свой Instagram и увидите, какой пост был, когда опубликован у вас первый. С того момента, конечно, жизнь наша перевернулась. И Instagram стал не только способом общения, не только нашим фотоальбомом, но и способом заработка. Появилось множество профессий, появилось множество ремесел и множество интересных людей, за которыми мы любим так наблюдать. И у нас в республике, конечно, тоже есть люди, за которыми наблюдает очень много человек. И сегодня одна из таких пришла к нам в гости. Это блогер Елена Амосова, она инстамама. Елена, доброе утро. Доброе утро. Спасибо, что пригласили. Очень рада, что в этот знаменательный день я нахожусь у вас в студии.
Елена, расскажите, как вы начали вести свой блог и, собственно, давайте поподробнее о нем вы нам расскажете. Да, ну, довольно-таки давно я уже зарегистрирована в Инстаграм, то есть он появился в 2011 году в этот день, но я в 2010 году, а я зарегистрировалась уже в 2011, в начале 2011 года, то есть уже совсем практически сразу после его появления, и активно начала вести свой блог. На тот момент я больше писала о путешествиях, потому что, ну, как раз-таки в тот период я была еще не замужняя, была еще не мамой, и меня интересовали путешествия. Из года в год темы моего блога менялись. Например, с рождением детей блог стал более материнским. А сейчас, допустим, у меня проходит ремонт дома, поэтому он стал больше о ремонте, где я рассказываю о лайфхаках, о том, как сэкономить, как сделать мебель самому, ну и многое другое. Был такой период, когда я больше рассказывала, ну, в общем, как поняли, наверное, что у нас у лайфстайл-блогеров темы всегда из года в год меняются. Конечно. Да, и я хочу свой блог сделать такой более социальным, чтобы я могла помогать и решать некоторые вопросы. Допустим, когда я только стала мамой, я начала сталкиваться с некоторыми проблемами. Допустим, отсутствие комнат матери и ребенка. И я ставила этот вопрос в своем инстаграме и сделала такой флешмоб, в котором приняли участие многие мамы Якутии. После чего на нас обратили внимание, и некоторые торговые центры начали делать комнаты матери и ребенка. После этого появились комнаты матери. Да. После этого появились комнаты матери и ребенка в каждых поликлиниках, появилась в парке. Поэтому думаю, что своим блогом, некоторые такие мелкие социально ответственные вещи я могу решать, и это здорово. Могу отметить, что в каком-то году мне удалось, не знаю, хорошо это или плохо, но закрыть киоск в парке Водяновой. Этот киоск продавал детские игрушки, и не совсем удобно было мамам. Те, кто раньше ходил в этот парк, меня поймут, потому что с маленьким ребенком очень сложно пройти мимо игрушек. То есть парк приходит бесплатный просто поиграть на площадке, а не за тем, чтобы покупать игрушки. И я не ожидала такого большого ответа от всех и благодарности после того, как он закрылся. Просто мамам стало легче жить. Мамам стало намного легче жить. Вот. Но это элемент воспитания еще определенный, потому что если ребенок идет играть на детскую площадку, значит, он должен играть на детской площадке, а не выпрашивать игрушки. Наверное, так. Тут есть две стороны, да, я согласна, но на тот момент моему ребенку 1 год было, и было сложно ему объяснить тогда. Вот. Еще, в принципе, я пару лет назад ставила вопрос о велосипедизации города, потому что сама езжу на велосипеде, и тоже, получается, пришел ответ от окружной администрации. Я тесно с ними работала, помогала с некоторыми советами, где и как лучше обустроить. То есть ваш блог, он, по сути, помогает вам в жизни и помогает вам делать город лучше? Да, да. Я как раз хотела закончить, что именно моя цель делать что-то хорошее для города. Допустим, сейчас я еще чаще пишу об общественных пространствах нашего города. Сама я работаю в Центре компетенции по вопросам городской среды, и поэтому эта тема, конечно же, мне очень близка, но так как я все-таки пока нахожусь в декрете, темы такие более материнские. Ваш, наверное, блог вчера также немножко тряхануло, так скажем, когда случился сбой, масштабный сбой в работе интернета. Что вы ощутили в этот момент, когда вы открыли Инстаграм и не смогли, допустим, загрузить сторис? Честно говоря, у нас же ночь была,
Я в это время спала все эти 6 часов, потому что у нас была ночь. Мне кажется, только жители Якутии особо не заметили на себе вот, ну, отсутствие Инстаграма, Ватсапа, Фейсбука, потому что у нас была ночь. Но я читала новости, оказывается, Цукерберг на этом потерял $60 миллиардов за 6,6 миллиардов долларов, да, мы тоже вчера были в шоке. Немножко в шоке. Зато Дурову повезло. 50 миллионов людей подписались на Телеграм. Это точно. Но на самом деле вот мы заметили, потому что мы люди утренние, и когда отключаются все социальные сети, это, конечно, сложно. Наверное, сейчас в мире, где царит социальная, вот именно все социальные сети. Сколько времени вы проводите в социальных сетях? Ну, вот по экрану, судя по экранному времени, 6 часов. Я знаю, что это достаточно много, но я читала статьи, оказывается, в принципе, каждый человек сейчас проводит от 4,5 до 6 часов времени в социальных сетях. Это, конечно, очень много, но такая вот у нас жизнь теперь. Есть у вас какой-то контент-план? Как вы его делаете, свой контент, как вы его создаете? Наверное, я все-таки неправильный блогер. У меня нет определенного контент-плана. То есть либо у меня, ну как это сказать, то ли муза, то ли вот сегодня захотелось, то появилась какая-то актуальная тема, я сразу об этом пишу. Но есть, конечно, определенные посты, которые ты планируешь, то есть это, возможно, рекламные или какие-то другие посты. А так, в принципе, ежедневного контент-плана у меня, к сожалению, нет. А собираетесь делать или вам это не нужно? Я думаю, что да, в скором времени нужно будет все-таки в план это вести. Соблюдать. Просто, мне кажется, так он не совсем живой аккаунт становится. Хочется делиться именно какими-то своими эмоциями, а не вот незапланированными. Елена, расскажите о своих впечатлениях, когда у вас появилась первая 1000 подписчиков. 1000, а потом 10 тысяч, а потом и 20 тысяч. 20 тысяч подписчиков – это население, ну, такого среднего города. Ну да, действительно. Первая 1000 вот как раз-таки у меня появилась в начале ведения Инстаграма. То есть тогда, когда у людей было там по 10, по 20 подписчиков, только знакомых, у меня уже было там, ну, 2000. И все спрашивают, ой, как много. Но я свой блог набирала маленькими шажками. То есть я не тот блогер, который появился в один день и стал блогером с аудиторией более 20 тысяч. Каждый год, из года в год, по 1000, по 2000. И, в общем, в этом году вот прибавилось, получается, больше взрослой аудитории, которым интересен ремонт. До этого, когда у меня появились детишки, подписались на меня мамочки, мы обсуждаем разные темы. Допустим, сейчас все наблюдают за тем, как мой ребенок вчера сел на попочку, ждем, когда появятся у него первые зубки. И, в общем, как раз эти темы обсуждаю у себя на странице, в сторис. Сторис у меня как сериал. Каждое утро со мной, наверное, просыпаются, вместе завтракают. Ну и так продолжается наш день. Елена, 2 важных совета начинающим блогерам. Коротких. Ну, я думаю, что прям каких-то определенных советов я не могу дать, но сейчас каждый человек может стать блогером, который экспертен в определенном вопросе. Ты можешь быть поваром, ты можешь быть сантехником, кем угодно, но главное экспертом. Спасибо вам большое. Спасибо, что вы пришли сегодня в нашу студию. И спасибо, что 10 лет уже пользуетесь Инстаграм. И 11 лет Инстаграм существует вместе с нами. Я еще помню свой первый пост в 2013 году это было. А у нас есть победитель, я вам хочу сказать, нашего конкурса. Мы обязательно вам об этом сообщим. И верные ответы в 2000 году Андриан Егоров поступил в государственный цирк. Тонг Джаз назывался фестиваль. И Норма Джин, группа, которая исполнила эту песню. Собственно, с победителем мы свяжемся. Спасибо вам, что были сегодня с нами. И оставайтесь на Якутии 24, не переключайтесь и смотрите наши выпуски в повторе на нашем YouTube-канале. Встретимся завтра. Доброе утро.